Здравствуйте, мои дорогие, любимые друзья, зрители и подписчики канала Сундучок Натальи. Сегодня мы с вами поговорим о том, как разжигать костры на даче. Приближается весна, майские праздники, но они могут быть чреваты последствиями. Значит, теперь, ну это, наверное, даже уже не только с этого года, а уже с прошлого, жечь костры на собственной даче можно только при соблюдении определенных условий. Например, костер для запекания мяса или овощей можно разводить только в мангале. И при этом должно быть соблюдено расстояние между мангалом и ближайшей постройкой. Открытый огонь – это не норма. Если вам надо сжечь мусор или траву, делайте это в специальном мусоросжигателе. Альтернатива – яма до 1 метра в диаметре и глубиной не менее 30 сантиметров, которую вы можете засыпать листьями или сухой травой и сжечь. Яму для огня надо располагать на расстоянии не менее 50 метров до ближайшей постройки. Кроме того, костер должен находиться от хвойного леса на расстоянии не менее 100 метров, а лиственного не менее 30 метров. За несоблюдение правил можно заработать штраф от 3 до 5 тысяч в случае, если по вашей вине произошел пожар. Следует также учитывать, что если вы, например, сжигая мусор, нанесли вред окружающей среде, чужому имуществу или отдельно взятым людям, то может быть возбуждено еще и уголовное дело, помимо всего вышеперечисленного. Данное правонарушение квалифицируется по статье 219 Уголовного кодекса Российской Федерации о нарушении требований пожарной безопасности. Ну а сейчас я вам расскажу, в общем-то, всегда свою информацию. У нас в прошлом году в саду, когда весной как раз начинались вот эти работы, когда сжигали траву, приехали пожарники, шло собрание, приехали пожарники, и в это время жгли траву, причем в бочке. Было солнечно, объявлена в городе пожарная опасность, что нельзя жечь костры. И людей оштрафовали на 5000. Причем, сами знаете, сейчас не обязательно какие-то устраивать гонки за нарушителем. Достаточно просто административное правонарушение отправить, с тебя этот штраф снимут либо с карты, либо судебные приставы. Да, то есть вот наблюдайте, пожалуйста, за своей территории, где вы находитесь. Если у вас объявлена пожарная опасность и костры сжечь нельзя, ни в коем случае это не делайте даже в садах. Действительно, то есть вас могут оштрафовать. Плюс я вам сказала, что 50 метров мангал должен стоять от дома, 100 метров от хвойного леса и 30 метров от лиственного леса. Поэтому ознакомьтесь, скажем так, посерьезнее со всеми этими моментами, потому что как раз сейчас все это и начинается. Сами знаете, что люди собирают налоги, надзорные органы собирают штрафы, и пожарники, они могут мало того, что приехать. Я говорю, у нас приехали, вот на собрание оштрафовали, и говорят, что было не раз весной, просто приезжали на обычных автомобилях, естественно, не на пожарных, на обычных автомобилях, и у нас вот в саду штрафовали очень много народу. Поэтому суммы немалые, будьте бдительны, осторожны и самое главное, не шутите с огнем. Ну а сейчас в подарок очень интересная притча, которая мне тоже нравится, притча про кофе она называется. Приходит к отцу молодая девушка и говорит: отец, я так устала. У меня такая тяжелая жизнь, такие трудности, такие проблемы, что говорить про нас. Я все время плыву против течения, у меня нет больше сил, что мне делать? Отец вместо ответа поставил на огонь 3 одинаковых кастрюли с водой. В одну бросил морковь, в другую положил яйцо, а в третью насыпал кофе. Через некоторое время он вынул из воды морковь и яйцо и налил в чашку кофе из 3-й кастрюли. «Что изменилось?» – спросил он дочь. «Яйцо и морковь сварились, а кофе растворилось в воде», – ответила она. «Нет, дочь моя, это лишь поверхностный взгляд на вещи. Посмотри, твердая морковь, побывав в кипятке, стала мягкой и податливой. Хрупкое жидкое яйцо стало твердым. Внешне они не изменились, они лишь изменили свою структуру под воздействием одинаково неблагоприятных обстоятельств – кипятка. Так и люди.
Сильные внешне могут расклеиться и стать слабаками там, где хрупкие и нежные лишь затвердевают и крепнут. «А кофе?» – спросила дочь. «О, а это самое интересное». Зерна кофе полностью растворились в новой враждебной среде и изменили ее, превратили кипяток в великолепный ароматный напиток. Есть особые люди, которые не изменяются в силу обстоятельств. Они изменяют сами обстоятельства и превращают их в нечто новое, прекрасно, извлекая пользу и знания из ситуации. Отличная притча, мне вот она очень нравится, еще раз напоминая нам, что жизнь сложна, независимо от возраста, и поэтому расклеиваться смысла нет. Если не хочется жить, это другой вопрос. А если хочется жить, борьба. Жизнь несправедлива, как всегда я говорю, да, и борьба. Жизнь несправедлива, и жизнь – это борьба. Ну, от этого надо получать удовольствие, как кофе, который растворяется в кипятке, изменяет структуру, становится вкусным, приятным, бодрящим напитком. Желаю вам, чтобы ваша жизнь была именно такой, чтобы вы изменяли ситуацию и обстоятельства, которые окружают вас, в лучшую для вас сторону, чтобы вы в своей жизни делали гармоничной. Будьте счастливы и здоровы, несмотря ни на что. Весна наступает, лето впереди.